КамАЗ Нео. Не работает один цилиндр, потраивает и посторонний стук. Что за давление? 240. На КамАЗа будем ставить фильтра грубые, у нас КамАЗовские, именно такой идет. Тонкий будем ставить Мале, потому что Хэнгста очень много подделки. С Мале вроде пока нормально. Так, эндоскопию сделали, по двигателю нареканий нет. По балансировке у нас 5-й цилиндр выделялся в плюс 8. Форсунки делаем, ставим и смотрим по работе. Не удивлюсь, если после ремонта форсунок все будет хорошо. Если не будет, тогда будем снимать 5-ю ПЛД-секцию. Вот такая вот ошибка была. Так, все, сейчас запускаем. Ошибки все потерли. Смотрим балансировку после ремонта форсунок. ПЛДшки не стали снимать пока ничего. Работает намного ровнее. Вот такая у нас сейчас балансировка. Я считаю, что все отлично. Дальше смысла лезть никуда не нужно. Вывод. Даже когда на стенде кажется, что все более-менее нормально, потому что форсунки были все одинаковые на стенде. Вот. И даже были моменты, когда они прощелкивали, работали хорошо, вроде бы как. Но по факту вот такая вот большая разница после ремонта форсунок и до.